Включаем зажигание. Включаем зажигание. Заводим машинку. Ну, все работает. Все работает. Лампочки все тухнут. Все, авторежим на климате работает. По электронике работает машина вся. Видос. Вот машинка, вот она завелась. Поменяли стартер. Вот, в принципе, все работает. На лампочке один аэрбэк горит из всех ошибок. Один аэрбэк горит, но это не прошиты подушки. Подушки стоят, они не прошиты. Либо менять блок управления подушками, стоимость 1000 рублей, либо прошивать, брать американский сканер и прошивать. Вот она, красавица. Вот звук. Чтобы понимать, что за агрегат. Вот она. То есть вот, все, поменял стартер. Сейчас прокачусь, покажу вам, что за зверь здесь под капотом. Так, включаем драйв, чтобы все понимали. Трогаемся потихоньку, здесь дорога такая ушатая, потом где-нибудь вам покажу, как она стартует. То есть коробочка работает ровненько, без пиночков. Подвеска на ней новая, тормоза в круг поменены. Единственная проблема, надо, конечно, по большому счету делать кузов, ну это кому уже, на любителя. То есть на любителя, хотите делать, хотите нет. Сейчас выйдем на асфальт, там в тапку в пол, посмотрите, как она скорость набирает. Все ее 230 лошадиных сил. Тормоза новые, в круг говорю, так что за это я не переживаю вообще от слова совсем, что где-то не оторможусь или еще что-то. Все АБС и ESP, блокировки, все работает. Вот так вот она выглядит. Сейчас в салончик я ей, конечно, пропылесошу, все сделаю. Ну вот такое вот авто. И ценник сегодня выставлю 250. Всем спасибо. Кто не купил, кусайте локти. Так, выходим, закрываем. Так, кто не купил, кусайте локти, ребята. Сейчас в салоне порядок наведу. Блин, долбаные лужи, блядь, вонючая страна дураков. Вот она, машинка. Вот мы ее закрываем. Все двери закрылись. Все, работа, все свободны.